Всем привет, ребята! Снова у нас видео из леса. Вроде бы попрощались, вроде бы сезон закрыли. Вот, но решила так и сделать постскриптум. Вроде бы солнышко светит. Последние несколько дней холодов не было, таких суровых, даже по ночам. Поэтому решил все-таки выбраться в лесок. Вот, в принципе, как зашел, уже маленький подберезовичек нашел. Вот, ну и как обычно идем в лес, и самое интересное буду вам показывать и рассказывать. Так что, ребят, что найду, покажу. Все, погнали. Вот это они. Да, это у нас что сегодня? Какой октября? 16-е? Да. 17-е. Еще есть, видишь? Да. Удивительно, что еще лисички. Это говорит о чем? Что день прожитый не зря. Вот сейчас туда пойдем, там варианта... Боже, ну там хистую местность надо смотреть.